Всем здравия! Основная причина появления кашля, насморка и боль в горле – это когда в почечный канал заходит холод. Он заходит со стороны подошвы и со стороны спины, потому что почечный канал находится очень близко к поверхности кожи. Поэтому для профилактики находим на подошве точку R1. Посмотрите в интернете, R английская. На эту точку наносим небольшое количество согревающего крема. Я пользуюсь капсикамом на красном перце. Втираем этот крем и держим спину в тепле. Если появились уже эти симптомы, то вдоль позвоночника с обеих сторон наносим небольшое количество крема согревающего, втираем его. В течение дня это делаем 5-6 раз. И обильное горячее питье. Любое, кроме кофе. Потому что кофе очень сильно обезвоживает. Если будут вопросы, пишите в комментариях, отвечу. Всем удачи!